Так вот, если вор ограбит вора, то кармически он мало понесет наказание. Если вор ограбит обычного человека, наказание будет больше, кармическое. А если вор ограбит святого, то наказание будет очень большим. Законы кармы. Религия стала сектой. Православие и католичество превратились в секты, в коммерческие организации, которые преследуют не воспитание людей, не укрепление любви к Богу, а чисто коммерческие свои интересы. 2000 лет назад Христос говорил: не слушайте священников, но не делайте, как они делают. Они к Богу не идут и других не пускают. Полевой наследственности не просто записывается все, что было с предками человека, вся его, так сказать, родословная, а любое движение, любой вздох, любая мысль. И вот все это находится в нашем подсознании, и все это определяет наше здоровье, судьбу и все остальное. Это то, что называется на Востоке механизм кармы. Все содеянное в прошлом влияет на будущее. Общеизвестный факт. Когда стали смотреть количество погибших в авиакатастрофах и в железнодорожных катастрофах, выяснилось, на эти дни, на эти рейсы продается на 14-15% меньше билетов. То есть душа людей предупреждает: не надо этого делать. Некоторые ноги ломают, некоторые какие-то проблемы себе подсознательно создают. Но то, что есть очень много специалистов, которые возвращают в гипнозе прошлую жизнь, я думаю, это мошенничество. Потому что скажем так, из 100 человек, которые мне говорили про свои прошлые жизни, которые они у специалистов прошли, 90 оказываются либо Клеопатрами, либо царями какими-то. А где же простые люди были?